Президент Динамо Ігор Суркіс після гри. Це дуже багато чуток навколо різних футболістів. Навколо тим, якимось цікавиться Динамо, чи футболістами Динамо цікавляться інші клуби. І от він прокоментував кілька трансферних новин. Давайте послухаємо, що він сказав. Трансфер не уже четкие пришли про Безуса в про насколько правда? Это не соответствует действительности. Безус ⁇ игрок Киевского «Динамо». Для того, чтобы мы говорили, что кто-то уйдет, мы должны получить предложение. Официальное предложение, а не на уровне слуха. Естественно, Рома, Рому может не устраивать то положение дел, которое ему предоставляется в команде в плане игрового времени. Но он... Игрок Киевского Динамо. Он всегда, когда надо, он выходил и отдавался на футбольном поле. Да, сегодня, может быть, в тренерскому штабе кажется, что кто-то сильнее. Но завтра, не дай бог, кто-то получил травму, Рома всегда готов выйти и помочь. В следующем сезоне может Безус подготовиться и будет сильнее, чем кто-то другой. Значит, он будет играть. Правда, что Динамо шукает левого захисника? Но мы в поиске мы не только левого захисника. Мы и опорного ищем, и мы смотрим и Игрока и в середину поля, допустим, атакующего. Ну, мы должны, вы же поймите, от нас может в любую минуту кто-то получить предложение уйти. Кто-то. Мы должны, мы все время находимся в поиске. У нас есть э, целый ряд игроков на заметку. Но это трансферное окно короткое, поэтому самая главная задача мы с Сергеем Станиславовичем определились: это сохранить тот состав, взять молодежь на сбор, особенно на первый сбор, сбор того же Мякушков забрать в Закарпатье, который прекрасно играет и демонстрирует хорошую игру. И постараться опять такие, я подчеркиваю, сохранить в тех условиях, в которых живет сегодня наша страна, э, сохранить состав. Это самая главная задача. Сегодня стоит на сегодняшний день. Стринич, призывчик из Непропотровского, знаешь, вы ну, хотите Мы с Стриничем не просто, не я не знаю, откуда берутся эти слухи, мы им не интересовались. Я э, законопослушный человек в футболе, я знаю, что у Стринича есть действующий контракт, с Днепром, допустим. С Стриничем Днепр, наверное, захочет продлить контракт. Мы с Днепром в хороших отношениях. Но как я буду сегодня провоцировать Стринича, чтобы он не подписал с непромом перешел в Киевского Динамо. Это нонсенс. Тем более у нас, слава Богу, может быть, уже в феврале месяце начнет в полную силу тренироваться Макаренко. Про Безоса. Вот хотелось бы наши эксперты. Андрей, про Безоса. Игорь Михайлович говорит, что он все-таки залишається в бою с Динамо, но его амбиции, наверное, поражают, что больше играет, чем он сейчас играет. Что бы вы так, ему радовали? Нет, так для любого футболиста, конечно, он хочет всегда... Что вот вы радовали? Я понимаю, что для любого футболиста доброе играть. Чтобы ви радовали ему? чекати все-таки свого шансу в Динамо, чи спробувати с у каждого футболиста есть свой шанс. Тем более, Сергей Реброву он как раз и показал, что каждому футболисту он дает определенное время. Выходи, доказывай. Поэтому надо хорошо попрацевать на не, ну я всегда сторонник того, нужно определиться, есть всегда два момента. Чего хочет сам футболист. То или, хороший, или, футбол? или сидеть и зарабатывать э, деньги, вот хорошие, допустим, ну, мы не будем же говорить, что в Киеве нормально это Или же он чувствует, что не хватает игровой практики, ему нужно играть. Где-то в чем-то даже уступить и пойти действительно получить эту игровую практику. Поэтому, на мой взгляд, если он там не играет, ну, пока он ну, не проходит, то есть сильнее. Лучше, конечно, поменять мод в аренду, я не знаю. Но играть нужно. Ему сложно будет встать. Я не, не знаю. знаю. Мне кажется, наверное, эти сборы будут, может, определяющие Может, сборы, может да, быть, ну, сборы. Если сложно. он на сборах сумеет себя проявить как-то, да, может быть. И заставить задуматься тренера, да, что есть еще один нападающий, который претендует на место в основном составе. Тогда, может, это его шанс именно сборы, работы на сборах. Ну сейчас ж, подаемся. Подаемся не будет любом за самим Романом Безосом.